лицевая сторона. В этом варианте у нас показан фасад 1 к 4, у нас задняя сторона будет. Тут пока вот дом на момент сдачи объекта эксплуатации будет выглядеть точно вот таким образом. Внешний вид и внутренний комфорт. По такому принципу строится в Малгобеке новый многоквартирный дом по улице Базоркина. Большие окна, просторные комнаты и высокие потолки. Здесь все должно воплощать мечты жильцов. Мадина Гайтукиева свою будущую двухкомнатную квартиру осматривает каждый день. Говорит, трудно поверить, что уже совсем скоро семья получит ключи от долгожданной квартиры. 2006 года я жила по Базоркина 64А. У нас был одноподъездный дом. 12 квартир. Ждем, не дождемся, как говорится. Ждем и ночью, и днем думаем об этом, когда же это произойдет. Новые квартиры, которые возводятся по федеральной целевой программе переселения граждан из аварийно-жилищного фонда, уже этим летом переедут 20 семей. Просторные 2- и трехкомнатные квартиры от 60 и до 90 квадратных метров соответственно расположатся на 5 этажах. В данном строительном участке находилось 2 аварийных дома. Это Базоркина 64 и Базоркина 64А. На освобожденном от снесенного аварийного непригодного для проживания дома было принято решение построить один многоквартирный дом, 5-этажный многоквартирный дом, который включает в себя 40 квартир, что хватает, 40 квартир вполне хватает для переселения жителей, которые были отсюда выселены. Съемное жилье, которое оплачивается подрядной организацией. Чтобы успеть сдать объект в сроки, здесь работают до позднего вечера. У Хаважа Миржоева на этом этапе, пожалуй, самая ответственная миссия. Монолитные работы уже почти завершены, и необходимо начинать работу по кладке кирпичных перегородок. Поэтому главная роль на стройплощадке в течение нескольких месяцев отводится именно бригаде каменщиков. Заготовки полностью. Блок камня. Все уже кладку начнут делать. Давили складку. Внешний и внутренний. Всего на участке задействовано 6 бригад из 35 рабочих. Параллельно с возведением перегородок и внешнего фасада здания начнут работу и по укладке кровли. Вслед за ними займутся внутренними работами и наружной отделкой. Основным несущим элементом здания является монолитный каркас, состоящий из арматурных связок, которые впоследствии заливаются высококачественной бетонной смесью марки B25. В настоящее время мы проводим работу по монтажу опалубки под монолитную плиту перекрытия 5-го этажа блоке А и аналогично монтаж армированной сетки аналогичной плиты перекрытия блоке Б 4-го этажа. Рабочие прикладывают все силы, чтобы исполнить мечту будущих жильцов, отметить долгожданное новоселье. Жарадат Хулухоева, Асхаб Белакиев, Новости 24.